О, Жанна, как в мирах твоего хождения звучит имя твое, чистейший лик сокровенных деяний божественного пути. Юна годами, но ликом все вмещала суть женского единства творения, слышать симфонию сфер жизни, и сердце откликалось призывом матери возвести ось мира во тьме, наживы власти и обмана. Внутреннее веление разворачивало дороги, дороги окованного народа, дороги, где светлый образ матери звучал волей откровения небес. Лик девы возжег народный гений пламени оси мира среди смуты и раздора. Поднялись знамена заповеди святых, несказанна радость служения, любовь родной души и поклонение толпы. Зависть черная, наветы идолопоклонников. Иные дороги уже брежели вдали. Звучали божественные наставления, просветление закованного народа, мудрость служения девы, юна земными годами, искупление перед матерью. Своеволие, распались доспехи покровов, искупление пристало невыразимым бременем, дорога расстилалась разбитыми надеждами предательства и бранным полем. И вера Господнему пути, крещение смирением любви, пылала дымная завеса, окутывая сияющий и спящий мир. Крест искупления развернул огонь небесный. Сердце пламенело душою духа в мирах смуты и раздора. Лики божественных дорог и крестное служение переплелись небесным откровением. Мира, равенства, братства. Смысл неведом в темные века, но зерна прорастают прозрачными ручьями, рекою полноводной, океаном неоглядной дали. И вновь эпоха великих перемен, вновь пепел лжи, закованности сия спящего сознания, толпы, бредущие неведомыми путями. И вам, идущим вместе, вручаем огненное пламя и доспехи покровов, вручаем чистоту любви, прозревших мудрость сердца. Эпоха перемен, эпоха Водолея, и звучание мелодии миров причин, звучание эпохи Водолея. Послушайте и услышьте зов внутреннего мира, звучащий здесь и сейчас. Образ группы людей, женщины, и мелодия внутреннего мира, как образ жизни. Если от твоего вопроса вспыхнет внутренняя радость стоящих у переправы, истина озарит их. И дарованы 3 возможности. И первое, что возникло: хотите ли быть здоровыми? А мелодия зазвучала: болезнь дается для познания здоровья. А хотите ли, чтобы близкие были счастливы? А счастье надо отыскать самим. Спрашивай. Я спросила: хотите ли вы сами быть счастливы? И такая внутренняя вспышка света. Радугой зазвучала мелодия. Вы женщины, и самое большое счастье для вас — радоваться самой напряженной цветностью отношений. Так вы познаете свое предназначение женщины эпохи Водолея, звучащим призывом единства, единства, в котором разворачивается программа нового мира, нового неба и новой жизни.